Сюрткэмп Дулойше. Здравствуйте, дорогие друзья! Мы рады приветствовать вас на фестивале родных языков и хотим представить вам культуру удмуртского народа. Удмурты всегда чтят и соблюдают вековые традиции своих предков. И главными из них являются народные праздники, связанные с урожаем. Гербер, Гульжук, Талсур, Войдыр, Акаешка. Праздники удмурты надевают свои национальные костюмы. Акаешка празднуется весной, перед началом сева яровых. На своем участке семья зарывает землю в честь предков, лепешку или яйцо. В праздник Гербер молодежь водит хороводы, участвует в играх, скачках на лошадях, чтобы был хороший урожай. В Ильжук крестьяне варят ячменную кашу из крупы нового урожая и совершают обряд куескон в честь умерших. Талсур отмечают в честь собранного урожая, а значит благополучие. Войдыр в Удмуртии семьями выходит на народное гуляние, сжигают чучело войдыр. У удмуртов есть национальный символ – цветок и талмаз. По легенде, в этом цветке душа несчастной девушки и талмаз, которая превратилась в него, не пожелав стать женой нелюбимого. О своем и талмазе удмурты сочиняют стихи, поют песни. Главной ценностью удмуртского народа является их родной язык. Они любят его и сохраняют. Это государственный язык Удмуртской республики. Он изучается в школах, на нем издают книги, журналы, газеты, осуществляют теле- и радиовещание. Его воспевают в стихах удмуртские поэты. Родной кыл. Кыллы кулэна, бэ. Удмурт кылэн. Гюртарсяна, удвирашкы сэй. Сычай верочка нэска кличко. Катьку салутушлэк, мош путичко. Анайку, уломе нырыщ вамыш. Сатай кудлэшни, мукеце вамыш. Анаймузэ, анайки лудюртос. Улон сурэскузя, нигмыт волтос. Поджим шурьёс кошко, ош мазэсэн. Мош верочко нгуцкэн, анайкэлэ. Умой эткэ вала анайкэлэс. Зачгэс уттоды тот, мукеткэлэс. Саин икмон, тэнэт гибурхишко. Саин икмон, тэнэт даньешкишко. Кому и что от дома вдалеке, ты скажешь на удмуртском языке. Когда мне задают вопрос такой, я отвечаю с яростью глухой. Родной язык, как первый в жизни шаг, без первого второму не бывать. Родной язык на всех земных путях, всегда с тобой, как любящая мать. Реки начала, маленький родник, начало разума, родной язык. Забыв его, предав пути его, ты не поймешь на свете никого. Вот почему я с молоду привык благоговейно чтить родной язык. Дуно эш ясмы, саклык понатал, сжечь луэ. Дорогие друзья, спасибо за внимание, до свидания.